Ми живемо за містом. Нам дуже тяжко буває добиратись, але все одно ми стараємось приїжджати кожного дня і займатись. Звісно, дуже тривожно, коли звучать тривоги. Я стараюсь знаходитись тут коло дитини, коли він займається, щоб ну, на всякий випадок. Товар Кіріл, кандидат в спорту по кікбоксингу, багатократний чемпіон України. Бронзовий призер Кубка Міра. Серебряный, бронзовый призер Кубка Европы. И самое главное, чемпионат Европы, Катания Италия 2025 год. Первое место. У меня эйфория такая, что ну, я буду все гордиться, и это ну, достиг одной из своих целей, в принципе. Ну, это невероятное ощущение. Я мечтаю, чтобы было побольше способных воспитанников, чтобы они были все здоровыми и чтобы я в дальнейшем стал самым лучшим тренером в мире. Сейчас наши планы как команды – это предстоящие соревнования, которые будут проходить в декабре в городе Киеве. Wizard Open – всеукраинский турнир по кикбоксингу среди детей и взрослых.